Скрип печки на холодной машине и в холодном салоне. Сейчас я включу печку, но рециркуляция включена. Включу печку, так лучше слышно. Это первая скорость. Сейчас поднесу поближе, будет слышно. Третья скорость. Противный пищащий звук. Четвертая скорость. Вторая скорость. Сразу же исчезло все. Ладно, холодно. Сколько там градусов? -16. Всю ночь стояла, не заводилась. Ладно, всем спасибо.